Айо, ребята, с вами Макс и сегодня мы поговорим на такую тему: стоит ли создавать свой канал на Ютубе? По моему мнению, стоит. Смотрите, если вы хотите стать популярными то для начала вам нужно определиться, что вы будете снимать. Это могут быть эксперименты, обзоры и прочие вещи. Но для начала вам нужно будет подумать о съемке видео, свете, материале, который вы будете снимать. Для начала вам нужно писать сценарий, да, чтобы не брать что-то с головы. Вот, если вы хотите снимать прохождение прохождения каких-то игр, Майнкрафт и прочие игры, то вам нужно скачать программу Bandicamp или подобие этой программы. Если вы хотите позаботиться о программах для фотошопа, то можно воспользоваться программами онлайн. Но лучше все-таки скачать фотошоп на компьютер. Если вы будете делать эксперименты, связанные с огнем пиротехникой... Взрывами и прочей ерундой, то лучше, ребят, берегите руки, ноги и все. Делайте правильно. Соблюдайте технику безопасности. Это очень важно, потому что вы можете покалечить себя и окружающих. Так. Если вы не знаете, как настроить э, фотоаппарат или цифровую камеру на съемку видео то в следующем видео я вам покажу, как это сделать. Если вы хотите какую-то рубрику на мой канал, то вы пишите в комментариях. Я постараюсь сделать все рубрики, которые это будет только возможно. Да? Ладно, всем пока. С вами был Макс. До новых встреч.